сигнальный костер. Я соберу остальные кокосы. Теперь нам есть куда их положить. Хорошо. Тысячелетиями жители Тихоокеанских островов защищались от солнца с помощью местных растений. Если я разобью этот кокос, то найду натуральный крем от загара. Разжую во рту и положу на кожу. Кокосовое масло блокирует примерно 20% ультрафиолетового излучения. В ситуации выживания это лучше, чем ничего. Здесь у меня сок, ну и немного слюны. Когда масса высохнет у меня на лице, кусочки, придающие мне забавный вид, отвалятся. Да и вообще мне плевать, как я тут выгляжу. У нас тут не модный показ. Главное, чтобы кожа не сгорела. Ну вот, у нас практически неисчерпаемый запас крема от загара. Если человек оказался в подобной ситуации, и у него нет с собой зажигалки или спичек, то ему придется добывать огонь трением. С помощью трения огонь добывали еще в первобытные времена. Однако это трудоемкий и ненадежный способ. К нему прибегают лишь в крайнем случае. Необходимо положить труд в это углубление. Затем хорошенько зажать эту палку и потом тереть. Вот так. Нагревая дерево быстрее, быстрее и быстрее, пока оно не нагреется настолько, что труд загорится. Если у меня получится, то мне очень повезет. Ну как тебе? Отсюда выглядит неплохо. Коди у нас эксперт по примитивным способам добычи огня. Меня это не напрягает. Я попробую первым. Если у меня получится, то Коди поднесет труд. Она гнется. Это нормально? Видимо, нет. Ну ладно. Я готов выслушать совет, если он у тебя есть. Попробуй быстрее, и чтобы давление было направлено вниз. Дэйв настоящий медведь, правда? Он давит так сильно, что палка гнется. Пока ничего. Я хочу, чтобы он попытался. Я ему помогу. Но огонь должен добывать только один человек. Неважно, кто именно. У нас тут не состязание. Наступи на свою гордость, как бы трудно это ни было. И добудь огонь. Выжить вместе. Выжить вместе. Где-то в южной части Тихого океана, на необитаемом острове, Дэйв пытается добыть огонь трением из куска бамбука. В интернете, на телевидении процесс добычи огня трением всегда выглядит просто. Это брехня. Добывать огонь трением непросто. Знаешь что? Может, ты попробуешь? Давай зайдем за лодку, чтобы ветер не так дул. Поскольку это моя попытка, я сделаю все по-своему. Обновлю кромку, возьму новый труд. Я всегда отношусь к этому серьезно, потому что огонь надо уважать. Нет. Держи. Да, вот здесь. Вижу дым. Давай, брат, клади это вниз. Держи. Отлично. Есть. Ну вот. Отлично. Хорошая работа.